ты 100% об этом знаешь, но ты всегда делал это неправильно. Унитаз. Обычно ты устанавливаешь инсталляцию в гипсокартоновый короб, все это там зашиваешь, но прикинь, так делать не нужно. Мебельщикам намного проще, если ты оставишь инсталляцию открытой, а они придут и просто обошьют это мебелью. На самом деле это ускоряет ремонтные работы, делает их дешевле, с гипсокартоном возиться не нужно. И мебельщики тебе скажут спасибо, потому что им работать будет проще.